Бонджорно, друзья! Это замечательное летнее утро. Мы начинаем с города Феррара. За моей спиной стоит крепость символ Феррары, которая была основана в 688 году до нашей эры. Ну, замок, как вы понимаете, немножко помоложе. Герцог или граф, или князь Дестет, источники говорят разные, основал эту крепость для того, чтобы обороняться от злобных врагов. И кроме самой крепости, как стало понятно, ее ему было мало, он создал еще много нового интересного. Кстати, Феррара – первый европейский город, который строился по плану. И когда мы сейчас пойдем гулять, мы увидим перпендикуляры улиц, которые абсолютно не соответствуют средневековым традициям. В 2014 году этот город уже перестраивался, чтобы увеличиться вдвое. Вы себе представляете, сколько народу здесь жило? Пошли посмотрим, что они делали и чем занимались. За моей спиной средневековая улица сводов старой Феррары. Она обходит всю Феррару насквозь, и вот эти мостики – это части палаццо. Это не просто переходы или архитектурные арки. С той стороны они еще красивее. Пошли смотреть. Друзья, мы прошли половину старой Феррары, чтобы похвастаться перед вами ее знаменитым кафедральным собором. Но, увы, оказалось, его поставили на ремонт, и, как нынче принято в Италии, неизвестно, когда отремонтируют. Но мы решили не сдаваться. Мы нашли, как говорится, блок-схему того, что стоит вот за этими лесами. И хотим вам рассказать, что собор строился долго, со временными трудностями, поэтому первая часть его относится к романскому периоду и, соответственно, к романской архитектуре, когда рядышком протекала полноводная река По, приносила деньги доблестным феррарцам. Потом река обмелела, у нас случился небольшой кризис, а когда спустя какое-то время на заболоченных землях, осушенных, стали садить злаково и выяснилось, что деньги снова появились в городе, выяснилось, что романский стиль уже не моден, все перешли к готике и начали аккуратненько достраивать богатый новый собор, но уже в совмещении двух стилей. К сожалению, оригиналы совмещения стилей нам пока недоступны, и у нас есть шанс еще раз ездить в Феррару, когда мы узнаем, что собор наконец-то восстановили, но мы можем подойти из-за угла и посмотреть на то, что еще не отремонтировано. Следуем. Этих чудных лягушек на радость таким туристам, как мы, перенесли с главного фасада. Как вы видите, боковой фасад у нас остается пока в состоянии доремонтном, и сейчас мы вам расскажем, что там есть интересного. Как вы видите, боковая часть собора отлично сохранилась. На первом этаже рядом к собору пристроены лавочки, потому что эта площадь была рыночной. Здесь бушевала жизнь, вывешивались высеченные на мраморе законы, здесь распространялись сплетни, здесь звонили в колокола. И, кстати, вот там сзади меня есть отдельный вход для паломников. Люди, которые приходили сюда, проходили сразу к алтарю, чтобы посмотреть на святыни. Если не хотели потом поговорить за жизнь, вот эта возвышенная часть, это то место, где раньше стояли ряды лавочки, и феррарцы торговали тем, что смогли сделать своим трудом.
неподалеку от кафедрального собора есть церковь менее величественная, но тоже привлекательная. Господа d'Este, которые царили здесь 300 лет, на любимый город денег не жалели. Но давайте поговорим про власть и пойдем к магистратуре. Рядом с вот этой замечательной средневековой колокольней находится весьма солидное здание магистратуры. Как водится в старинных городах, в каждом городе должен быть уважающий себя кафедральный собор и, соответственно, магистратура, которая является балансом церковной власти. В нашем случае магистратура 300 лет обслуживала династию d'Este. И, если честно, у меня остается достаточно противоречивое мнение от Феррары. Возникшее в самые темные годы в болотистом, нежизнеспособном месте, как средство убегания от тех тяжелых времен, которые были, когда государства все пораспадались, Римской империи как таковой не существовало. Фактически Феррару создали на самом страшном и ужасном месте, где были болота, комары, туманы и прочее. Деньги и власть создали достаточно серьезный город, который стал торговым центром, портовым центром и просто местом богатым и интересным архитектурным. Посмотрите на памятники отцов-основателей входа в магистратуру. Средневековые улочки Феррары немало не изменились за прошедшие 500 лет. Ну, может быть, где-то поменяли цвет ставен. Может быть, где-то вместо одной торговой марки разместилась вторая, но, тем не менее, до сих пор их своды хранят память о колесницах, каретах, рыцарях, монахах, дворах. Кстати, про монахов. Улочки переходят в площадях, украшенные колокольнями и церквями. Да, в Ферраре много церквей. Убедительно просим увести ваших детей от наших голубых экранов. Что ж, друзья, мы передаем вам прощальный привет из Феррары. Знойно, сегодня 36 градусов. Приходится спасаться мороженым, которым я доблестно обляпалась. И напоследок хочу вам сказать, Феррара единственный город, в который ездят туристы из самой Италии. Потому что вот этот замок, который построили графья d'Este, они построили, чтобы обороняться от собственного народа. Такое в Италии встречается редко. А что еще встречается, узнаете из наших сюжетов. Ждем ваши лайки и комментарии.